Алаудинов подсидел Кадырова. Теперь именно он главный ньюсмейкер Чечни. А где же Рамзан? Давайте по порядку. Если ты не воюешь в России, то сиди и молчи. Вот так Апти Алаудинов в интервью курскому изданию раскритиковал жалобы жителей региона на нехватку помощи от властей. Выступающих с жалобами мужчин он призвал вступать в российскую армию. Пойдите в военкомат, подпишите контракт, придите, встаньте с нами рядом и покажите, что вы можете, чтобы мы увидели вот это ваше рвение, может быть, мы начнем что-то делать лучше. Хороший способ закрыть людям рот, не так ли? Обратите внимание, что Апти Алаудинова давно не было слышно и видно. Поэтому его тут выпустили, видимо, как такую страшилку, да? Страшный чечен сейчас всем погрозит пальчиком, скажет «а-та-та», и все заткнутся. Жалующимся на недостаток помощи от властей он рекомендовал обратить внимание на соцпакет в Сирии, Ираке, Ливии и Афганистане, а также соотнести происходящее с опытом самой Чечни, приводя в пример, конечно же, и свой жизненный опыт. В доме был кипяток, была заварка, чтобы вот добавить до этого кипятка, черный хлеб. Вот я помню сахар, который мы могли туда насыпать в этот чай, и вот этот черный хлеб, это было такое лакомство. В таких жестких условиях, которые у нас были тогда, вот этих условий я тут не вижу. Все пытаются помочь, вся страна пытается помочь, администрация пытается помочь. Но вот глядя на видеообращение от жителей Глушковского района, руки помощи там и не видно. Прошло почти полгода, как люди оказались выброшены на улицу в полную неизвестность. Не имеем постоянного места жительства. Вынуждены скитаться по ПВР и съемным квартирам. Наши дети забывают, что такое родной дом. Наши старики умирают в ПВР на казенных койках. Но и про любимого Путина, который сам этому всему поспособствовал, жители не забыли. Складывается мнение, что мы не нужны государству. И решение этих проблем затягивается умышленно. Президент России Владимир Владимирович Путин сказал, что с финансированием региона проблем нет, что решение всех жизненно важных вопросов лежит на региональных властях. Но мы все время слышим, денег на вас нет. Поможет ли им это обращение? Вряд ли. Путину на граждан России наплевать. Собственно, как на любых других граждан, любых других стран. Поэтому что там с ними происходит, как там у них что, совершенно не важно. Главное, чтобы были соответствующие рейтинги поддержки. Но пока командир спецназа Ахмат решает проблемы таким способом, сам же глава Чечни отсутствует уже 20 дней. В это время Алаудинов на видео появился с украинским пленным, но, как ни странно, в телеграм-канале самого Кадырова. Где же мог загулять глава Чечни? Первая встреча Путина и Трампа может произойти или в Объединенных Арабских Эмиратах, или в Саудовской Аравии. И вот тут-то то, что есть версия о пребывании нынешнем Кадырова в Дубае, она как-то начинает немножко вот с возможным местом встречи Путина и Трампа пересекаться. Но все же, куда пропал Кадыров, вариантов много. От побега из России до смерти. Хотя вот интересно, если с Кадыровым и правда что-то произойдет, как долго Москве удастся держать ситуацию в Чечне под своим контролем? Ведь ходили слухи, что если совсем плохо будет со здоровьем Кадырова, то Кремль будет продвигать на роль главы Чечни именно Алаудинова. Но, как мы видим, Кадыров своих родственников всяких разных распихивает просто в огромных количествах на разные должности. И, конечно же, он хочет удержать власть в Чечне, даже если с ним что-то произойдет, в руках своего клана. Не знаю, что там у Путина с Чечней, но с родной Россией у него явно проблемы. Кремль так хотел увеличить рождаемость и культ семьи, что привело к рекордно низкой рождаемости. Вот так поворот. Единственный способ увеличить рождаемость – это прекратить войну. А единственный способ прекратить войну – избавиться от Путина.
И вот мы получаем. Хотите увеличения рождаемости, уберите Путина с руля. А всему причиной, как ни странно, алкоголь и война. Беда, которую граждане России наслали сами на себя.